Всем здравствуйте, всех приветствую. Хочу вам представить вот такой вот мастер-класс на слоника с плюшку амигуруми. Такой вот симпатичный, красивый слоник. Давайте свяжем его вместе с таким вот супер хвостиком прикольным. Его можно как вот снизу связать, так и сверху прицепить. И теперь покажу вам его размерчик. Все зависит от ниточек, какими ниточками вы будете вязать. Здесь в принципе разницы нету. Будет более тонкая нитка, значит будет более маленький слоненок. Вот размерчик у нас получается около 42 сантиметра от попки до полностью хоботка. Итак, приступим. У меня пряжа Картапо. Вот такая турецкая пряжа. Ниточка, в принципе, не слишком такая толстая. Средненькая такая ниточка. Итак, начнем мы с вами с головы. Набираем, делаем кольцо амигуруми сначала. Я всегда затягиваю колечко так вот не сильно, чтобы оно было большое, чтобы было удобно нам вязать. Делаем одну воздушную петельку подъема. И теперь в это колечко нам нужно провязать 6 столбиков без накида. Это у нас будет считаться за первый ряд. Вяжем аккуратно и считаем 6 столбиков без накида. Ниточка, если будет тоньше, значит слоник получится меньше. Вязать по принципу все одинаково, только будет размерчик в зависимости от ваших ниточек. Теперь затянули наше колечко и в первую петельку сразу будем провязывать 2 столбика без накида. Поставим маркер в первую петлю. И теперь в каждый столбик также провязываем в каждую петельку по 2 столбика без накида. Всего у нас должно получиться таких 12. У нас 6 столбиков было. И если по 2 вяжем, получается 12 петель у нас уже получится. Снимаем наш маркер. И теперь также без петель подъема у нас круг будет идти. Сразу в первую петлю мы провязываем 2 столбика без накида. В первую петлю возвращаем наш маркер. И следующая петля у нас получится 1 столбик без накида. Теперь в следующую петлю мы провяжем 2 столбика без накида. Следующая петля у нас получается 1 столбик без накида, а в следующую 2. Таким образом мы будем с вами чередовать до конца ряда. 2 столбика без накида в одну петлю, потом идет 1 столбик. 2 столбика без накида в одну петлю и 1 столбик. Тем самым мы повторяем наш круг. Дальше у нас будут идти 2 столбика, уже 2 потом столбика, 2 столбика и 2 столбика 1. Вот я вам покажу пример.
6 столбиков мы провязали, теперь по 2 мы провязали, 2, 1, 2, 1 мы провязали, теперь у нас будет идти 2 столбика без накида в одну петлю и 2 по одному, потом также 3, потом также 4. И так вяжем, пока мы не достигнем, чтобы у нас была прибавка 2 столбика, это, да, и между ними 9 воздушных петель. 2 столбика без накида в одну петлю и 9 столбиков в каждую петельку по одному. Вот вам показываю схемку. 11 ряд у нас получается 9 столбиков, да. Теперь с 12 по 24 ряд нам нужно будет провязать без прибавок. Смотрите. Вот, провязали 12 по 24 ряд без прибавок. Теперь в 25 ряду начинаются у нас убавки до 34 ряда. Покажу, как мы делаем эти убавки. Так, сейчас у нас с вами идет 25 ряд. Нам нужно, мы закончили с вами с прибавками 9 столбиков было. Сейчас у нас будет идти тоже сначала 9 столбиков без накида. Просчитаем. И теперь у нас идет убавление. Убавление я делаю таким образом. За переднюю стенку. Одну взяли переднюю стенку, вторую ниточку вытащили и провязываем как обычный столбик. Теперь дальше у нас также идет 9 столбиков без накида. И потом мы делаем убавку за переднюю стеночку. Переднюю взяли одну, взяли вторую, захватили рабочую нить, вытащили через эти 2 петельки и провязали. Вот таким вот образом. И дальше мы будем с вами продолжать 26 по 34 ряд, да, будем продолжать с вами делать убавки. Прежде чем вы закончите на 34 ряду, сначала где-то на 32 уже можно забить нашу голову холофайбером, ну или у кого что есть, кто каким наполнителем будет заполнять. Провяжете. Уже здесь можно это все провязать самим. На том, это я просто показываю уже на каком вот я ряду, что я уже заполнила головку. И теперь, когда я закончила 34 ряд, сделала убавки, уже можно будет затянуть, и уже можно будет сделать вот так вот ниточкой. Нужно прошить нашу вот так вот по кругу головку, оформите ее кругленькой, вводим туда ниточку и все, и прячем ее туда в головку. Теперь будем делать наше тело. Тело у нас идет такой же, по такому же принципу. Это вот я вам показываю нашу схемку, по которой мы будем вязать. Все начинается так же, как и голова. У нас идет также кольцо
амигуруми. Сделаем одну воздушную петлю подъема. И в это колечко нам нужно провязать 6 столбиков без накида. Здесь обязательно сфотографируйте эту схему, либо запишите, перепишите, сделайте паузу и обязательно перепишите схему себе, чтобы вам было легче. Можно это все вот это вот сразу не смотреть, можно сразу вязать по схеме, данной схеме. Ничего у меня тоже не меняется, я все вяжу по схеме. Сразу в первую петлю обязательно так затягиваете колечко, чтобы у вас все ваши петельки лежали ровно и было видно, где эта первая петля. Сразу в первую петлю мы провяжем 2 столбика без накида. И в первую петлю мы поставим маркер. Можно кольцо сначала затягивать не плотно, чтобы были эти петли хорошо видны, а потом уже можно будет хорошо колечко наше затянуть. Теперь в каждую петлю нам нужно провязать по 2 столбика без накида. Таким образом у нас получится 12 столбиков. Теперь сразу также первую петельку мы провязываем 2 столбика без накида. Потом следом у нас идет 1 столбик без накида. Не забывайте поставить маркер в первую нашу петельку. Теперь дальше опять 2 столбика без накида. И следом у нас идет 1 столбик также без накида. Таким образом мы чередуем наше вязание до конца ряда. Вот мы здесь 1 столбик, да, у нас была прибавка и 1 столбик, прибавка, потом идет у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. С 12 по 21 ряд нам нужно будет провязать без прибавок. Дальше мы будем делать с вами убавки. Итак, 25 ряд. Показываю еще раз. 12 по 21 без прибавок сделали. В 22 ряду будем делать 9 столбиков убавка. 23, 24 без убавки. 25 будет 8 столбиков. И так далее. Обязательно переписывайте себе схему. Как я делаю? 9 столбиков без накида, 22 ряд. 9 столбиков без накида. И потом сделаем убавку. Убавка идет так же, как на голове, за переднюю стенку петель. Вытаскиваем ниточку и ее провязываем. Вы можете прям полностью даже ввести, не обязательно за переднюю стенку. Можно полностью ввести, вытащить, во вторую петлю полностью ввести, вытащить, захватить нитку и
ее полностью провязать сразу. А можно делать, как я, за переднюю стенку. Итак, 9 столбиков я провязала. За переднюю одну, вторую ниточку вытаскиваем и провязываем наши 2 петли. Таким образом провязываем до конца ряда. 23, 24 мы делаем без убавок. 25 уже будет 8 столбиков убавка. 26, 27 без убавок. Заканчиваем наш 40 ряд. Будет 4 столбика без накида и убавка. Теперь будем вязать с вами ушки. Принцип будет все точно такой же. Переписывайте и вяжите сами. Я только могу вам показать. Это все на самом деле все так легко, когда провяжете голову и начнете вязать тело, и будет уже ушки, и будет уже хобот, там уже будет это очень все легко. Также у нас в ушах кольцо амигуруми, и провязываем в колечко 6 столбиков без накида. Затягиваем наше колечко. И теперь сразу в первую петельку нам нужно провязать 2 столбика без накида. И теперь в каждую петлю нам нужно будет провязать по 2 столбика без накида в одну петельку. У нас должно получиться 12 петель, 12 столбиков. Теперь дальше, третий ряд. У нас первую петлю мы провязываем 2 столбика без накида. Поставим маркер в первую петлю. И следом идет 1 столбик без накида. В следующую 2 столбика без накида. И потом 1 столбик. Таким образом до конца ряда. С 4 по 8 ряд мы провязываем с вами все так же. 2 столбика, 3 столбика, 4 между рядами, между прибавками, да, понятно? С 4 по 8. Даже не по 8, а даже 9 ряд мы также провязываем 7 столбиков без накида прибавка и 7 столбиков без накида прибавка до конца ряда. С 10 по 13 ряд нам нужно провязать без прибавок. Таких ушков нам нужно голубым набрать 2 сделать и розовым провязать то же самое 2 штуки. И теперь нам их нужно соединить. Если вам захочется, чтобы, допустим, розовое ушко было поменьше, пожалуйста, вяжите не 13 рядов, вяжите 12. Если даже у вас ниточка будет другого цвета, немножко толще или тоньше еще, чем голубая, свяжите, значит, круг побольше, либо поменьше. Вот таких вот 2 ушка получается. Обязательно оставляйте после как провязали длинные нитки, потому что нам нужно будет наше изделие сшивать. Теперь дальше.
Что мы будем вязать? Мы будем вязать с вами лапки. Принцип вязания все точно такой же. Перепишите, сделайте паузу. Единственное, что мы начнем вязать лапки сначала розовым цветом, а потом будем вязать голубеньким. Все точно так же. Кольцо амигуруми. В него 6 столбиков без накида. Я надеюсь, уже все и так понятно. Уже дальше сможете и сами связать по схемке. Обязательно переписывайте. В петлю 6 столбиков без накида. Затягиваем наше колечко. И теперь этот наш первый ряд нам нужно провязать, даже это второй ряд, нам нужно провязать по каждую петлю по 2 столбика без накида. В первую петлю мы провязываем 2 столбика без накида, ставим маркер. Первую петельку нам нужно поставить маркер. Теперь третий ряд у нас получается в первую петлю 2 столбика, потом идет 1 столбик, 2 столбика и 1 столбик. Таким образом мы чередуем. Следующий ряд, четвертый, нам нужно сделать в первую петлю 2 столбика без накида, потом идет по одному, также 2 столбика, 1 и 2. И следующее у нас 2 столбика без накида в одну петлю, а потом по одной. 1 и 2. До конца ряда. Теперь в конце ряда последнюю петельку я не провязываю до конца, ее провязываю голубой ниточкой. Пятый ряд мы уже перешли на голубую ниточку. У нас как бы пяточки будут розовые, а сама лапка будет голубенькая. Теперь пятый ряд мы вяжем без прибавок. Мы поменяли нитку и вяжем без прибавок. Потом с 6 по 12 ряд мы также вяжем без прибавок. А с 13 ряда мы будем начинать делать убавки. Так, и теперь мы провязали с 6 по 12, да, мы провязали без прибавок. В 13 ряду мы делаем убавки. Провязываем 6 столбиков без накида. И потом также за переднюю стеночку я делаю убавку. Здесь у нас же это не круг, здесь у нас получается как бы мы забиваем нашу ножку, но мы ее никак не затягиваем, она у нас будет, получается, открытая, так же как и тело. Тело, помните, да, мы довязали всего 4 столбика там было у нас и оставили как бы его открытым. Здесь у нас лапка точно так же будет. И 14-15 ряд нам нужно провязать без убавок. Заполним нашу лапку. Таких лапок нам нужно провязать 4 штучки.
Вот такие вот красивые лапки у нас получаются. Теперь нам осталось связать хобот. Переписывайте себе обязательно схемку с 4 по 36 без прибавок, 37 прибавка, 38 без, 39 прибавка, 40 без. Хоботок у нас получается длинным. Хоботок, я думаю, ничего тут такого тоже нету. Очень легко, по принципу такому же, кольцо, там все такое, все вяжется одно и то же. Когда мы с вами связали все части, теперь нам нужно это все собрать вместе. Смотрите. Голову и тело мы сначала пришьем с вами. Вводим ниточку в большую иголку, ушко, иголка с большим ушком. Теперь нам нужно, я цепляю, смотрите, 2 петельки. Я ее сразу захватываю. Теперь нам нужно обязательно отметьте центр, отметьте себе иголочками, прицепите иголочками голову и туловище, чтобы было удобно работать, чтобы оно не сдвигалось никуда. И заодно будет понятно, где и как нам пришивать. Я где тело взяла 2 петельки, на голове я также беру 2 петельки и затягиваю. Теперь, где у меня была петля, где я брала вот эту вот петельку, ее также беру уже вместе с соседней и провязываю. Теперь наверху, также где брала петлю, туда же ввожу и в соседнюю. И таким образом мы вяжем с вами по кругу. Теперь лапки у нас привязываются таким же образом. Отмечайте ее лежа. Можете, если хотите стоячего, можно и стоя лапки поставить. Таким вот образом пяточки обязательно закрепляйте. И таким же образом пришиваем. Наши ушки я отметила. Серединку отмечаем. И вот точно таким же, в принципе, образом, либо снутри, чтобы не было видно. Таким образом провязали ушки. Обязательно покажу, как привязывается хоботочек. Хоботок у нас еще не до конца сделанный. Сейчас я вам его покажу. Нам нужно пуговичку такую пришить на начало нашего хобота. Хобот нам заполнять ничем не нужно. Хобот у нас будет пустой. Нам нужно сначала пришить эту пуговицу. Для пуговички нам хватает всего пару стежков. Она все равно болтаться не будет. Я это все делаю также с большим ушком, иголочкой провязываю. И теперь смотрите, что мы делаем дальше. Мы вводим нашу иголочку вовнутрь нашего хоботка, вытаскиваем чуть-чуть выше, уже на хоботке чуть выше. Делаем такой вот небольшой стежочек, в соседнюю петельку сразу вводим и вытаскиваем по кругу дальше
вводим такой вот стежок и по кругу дальше также чуток выше, чем предыдущий. Делаем стежок, разворачиваем наш хоботок, вытаскиваем также чуть выше. Таким образом, по самому вот этому хоботку нужно по кругу нам протянуть эту ниточку наверх. Тем самым у нас хоботок немножко так вот будет затягиваться. Делаем стежок и при повороте чуток выше вытаскиваем нашу иголочку до конца. И можно будет затянуть. Вот таким. Для этого мы делали, чтобы хоботочек можно было затянуть. Все, и теперь уже дальше нам нужно будет его пришить просто к нашему личику. Прицепите также обязательно хоботок иголочками, чтобы он хорошо держался и чтобы можно было его аккуратненько пришивать. Челочку вот такую я сделала. Тут уже на ваше усмотрение можно сделать еще и бантик. Глазки вот такие у нас. Черными ниточками делаем. Вот такой вот хвостик. Мы просто затаскиваем несколько ниток, связываем косичку и ее делаем узелок. И все, вот такой хвостик у нас получается. Вот такой красивый сплюшка. Вам приятного вязания, легких вам петелек. Подписывайтесь, ставьте лайки. Если будете вязать, обязательно в комментариях оставляйте какой-нибудь хотя бы смайлик, либо что собираетесь вязать. Всем пока-пока.